Ветераны, земной вам поклон от живущих на нашей земле. Внуки, правнуки помнят о том, как вы жизнь не щадили в огне. Враг повержен был вами не зря. Дым пожарищ исчез, словно тень, и взошла над планетой заря, чтобы жизни настал новый день. И победный салют в вашу честь прогремит в этот праздничный час, а букет ярко-красных гвоздик в память прошлого вызовет вас. Вытирая платком уголки своих глаз, вы всплакнули весною победной. С каждым годом все меньше становится вас, но не меркнет ваш подвиг бессмертный. Сквозь огонь жарких битв вы к победе пришли, уничтожив жестокого зверя. Не щадили себя вы, чтоб дети земли жили счастливо в мирное время. Пролетели года, и настал новый век, но ваш подвиг не канет в безвестность, и пока на земле будет жить человек, память павших беречь будет вечность. Песня деда. Уже прошло немало лет, покинул этот мир мой дед. Пройдя жестокую войну, принес он с фронта песню одну. Какие теплые слова срывались с губ его, когда он пел о дружбе фронтовой, о матери своей седой, о предрассветной тишине, березке, росшей на холме, о том, что ждет его жена, да будет проклята война. И вот минуло уж полвека, а песнь звучит в моей душе. И в день весенний, в день победы, пою ее я в память деда. Негромко вывожу слова, мелодию баян ведет, и молча слушает народ. Не спится ветерану, уж полночь на дворе, не боль тревожит рану, а думы о стране. Испытанное в жизни не зачеркнешь пером, и славный путь к победе не выкинешь на слом. Прошло уже полвека, и многих нет в живых, а память человека не забывает их. Как вместе штурмом брали Варшаву и Берлин, как пили за победу под рев стальных машин, как дома их встречали родные и друзья, и радостью светились уставшие глаза. Жизнь быстро пролетела в заботах и трудах, но он не забывает о боевых годах. И в юбилей победный он выйдет на парад, на солнце засверкает весь строй его наград, и будут люди рады приветствовать его, а память о победе ему важней всего. Война и женщина. Война и женщина. Слова несовместимы, но не дает судьба нам выбирать, и наступают дни, когда отчизну от вражьих стай должны мы защищать. Нас Родина кормила и растила, и вот настал черед отдать ей долг, чтобы нога чужого властелина не вытоптала трав нежнейший шелк. И наравне с мужчинами в погонах несут свой крест, не тратя лишних слов, те женщины, кто в тяжкую работу вложили свою душу и любовь. В любом полку, в любом подразделении найдется дело для умелых женских рук. Одни врачуют раненое тело, другие варят кашу, тоже дело. Голодный будет плохо воевать и может на посту врага проспать. Радисты, молча слушая эфир, среди бесчисленных тире и среди точек, команды передать стремятся срочно, чтоб в курсе дела был их командир. А летные полки, вы не забыли? Там женщины летали и бомбили составы ненавистного врага. И даже были женщины-танкисты, умелые в бою артиллеристы, искусно поражавшие врага. О славе же зенитных батарей легенды сложены про наших матерей. О том, как вражьих асов били в лед и падал вниз горящий самолет. И воевали на военных лодках те женщины, что в форменных пилотках, водили в бой матросов на врага. Такая вот была тогда война. За все за это низкий вам поклон. Быть женщиной – ответственность большая. И в память, войну-то воскрешая, мы помним тех, кто жизни не щадил и родину от скверны защитил. У памятника неизвестному солдату всегда стоит почетный караул, как память всем ушедшим безвозвратно, чью жизнь, как свечку, вихрь войны задул. В боях за родину восполегло немало, вы кровью оросили землю мать. 4 года битва продолжалась, за жизнь страны пришлось всем воевать. Вам благодарны люди всей планеты, ваш подвиг не забудут никогда. В стихах и песнях мужество воспето. Тех,
кто сломил сопротивление врага. Уносит время ваше поколение, но в наших душах годы те живут, и память о победе в 45-м в своих сердцах потомки сберегут. Идет колонна ветеранов, блестят медали, ордена. Вы в этот день проснулись рано, вас разбудила тишина, и в вашей памяти возникли картины первых мирных дней. Стрельба на фронте прекратилась, пел песню жизни соловей. Прошли года, и век сменился, вновь на параде в строю, шагая стройными рядами, помянем тех, кто пал в бою.